Добрый день, наши подписчики и не подписчики тоже. Месяца 2 назад приехали люди, говорят, мотор стучит, замените на другой мотор. Ну, привезли другой мотор, закинули. Ну, этого действительно стук был такой, как будто провернуло вкладыши. Ну, и нам тут решило в голову разобрать этот мотор. ГБЦшка понадобилась. Вот. Ну, вскрыли мы мотор, смотрим внутрь и не понимаем, что там такое за куски. Сначала подумали, Porsche лежит. Потом посмотрели на голову. Причина стука стала ясна. Сначала получил по башке этой цевичка. И изначально был первый удар вот этот вот. Оттуда мы поняли, что это кто-то забыл здесь шайбу. Ее намолотило, потом долбануло по свечке. И в итоге вот она вот тут вот прикипела. Сейчас мы пробуем оторвать. О. Вот такая вот штучка болталась в камере сгорания. Вот так вот. Вроде и смешно, а вроде и печально.